Український конкурс фаворити успіху продовжуючи багаторічну традицію, визначив переможців. Як завжди, дійство проходило на високому рівні у столичному концерт Холі Фрідом. Ми действительно тримаємо марку, даже несмотря на то, що в принципі не слишком благополучний період для всіх нас, ми все одно стараємося эту марку тримати і устраивать церемонії, как будто ни в чем не бывало. Поэтому ми должны становиться только лучше, но никак не хуже. Потому що ми равняемся, собственно, на Те компании, которые заслужили общественное признание, и мы, собственно, мы вынуждены равняться на лучших, на фаворитов успеха. Уже 12 років конкурс здійснює рейтингови дослідження, аби вызначить найкращие и наипопулярнішие марки товарів, послуг та зирок и шоу-бизнесу. На самом деле, это очень приятно такое время получить. Большое количество моих поклонников, слушателей, именно в интернете. Они знают меня из интернета. И очень приятно, что они голосуют именно так упорно, чтобы привели меня к победе. уже в пятое, первой ночи телеканал Макси ТВ выборю нагороду фаворитів успехом. Вы задаете компрометирующие вопросы. Во-первых, я э, э, рад, э, что я знаком с потрясающим коллективом этого телеканала, потому что он женский, а э, женщины – это моя слабость. Это во-первых. Во-вторых, моя карьера как телеведущего и как ведущего началась на телеканале Макси ТВ. И за это огромное спасибо. Как и телеканалу Макси ТВ, так и зрителям, которые его смотрят. Я хочу поблагодарить в первую очередь организаторов этой церемонии. Потому что это действительно честь для нас, пятый год, держать эту награду в руках, украшать ею стены нашего телеканала и, безусловно, снова и снова сподвигать самих себя проживать еще один успешный год. Я хочу сказать о том, что успех целой команды – это успех каждого игрока. Я хочу поблагодарить команду телеканала «Макси ТВ». Мы сегодня не в полном составе, только прекрасно красная часть телеканала за, профессионал, за профессионализм и преданность делу ту нишу, которую занимает телеканал МАКС ТВ, мы остаемся познавательно-развлекательным телеканалом, позитивным телеканалом, каналом позитивного мышления. Мы делаем все возможное для того, чтобы утром женщины начинали свой день с улыбки вместе с нами и завершали свой день тоже с улыбкой вместе с нами. И очень важно еще, что успех целой команды зависит, то, о чем я говорила со сцены, успех целой команды зависит от успеха каждого из нас, каждого игрока. Игрока. И если мы не будем делать свою работу честно и профессионально, ничего не будет, не будет никакого успеха, ни титулованного, ни внутреннего. Поэтому очень важно понимать, что от каждого из нас зависит настоящее, от каждого из нас зависит наше будущее, будущее канала, будущее нашей семьи, будущее нашей страны. Поэтому, конечно, я очень рада, что сегодня команда Макс ТВ получила эту награду, и я искренне верю в то, что мы будем продолжать делать свою работу на 5 по пятибальной шкале, несмотря ни на что. Успіху публічний рейтинг за участю всіх торгових марок офіційно присутніх на ринку. Переможці конкурсу визначаються народним голосуванням трьома респондентськими групами і поважним журі з успішних особистостей. Для нас це велика честь, і ми раді, що нас, за нас проголосували і все-таки значить, нам в нас вірять. Це для нас стимул в дальніше роботі однозначно. Ну і звісно. дальше, дальше, только вперед будем стараться. И еще не раз, чтобы, может, нас признали. В первую очередь это признание. Компания много лет уже работает на рынке, компания трудится. Компания сталкивается с определенными трудностями. Все мы нынче понимаем, какие сейчас настали времена. И на самом деле достаточно сложно сейчас работать на нашем рынке. Достаточно сложно держать марку, производить качественную и вкусную продукцию. В частности, это награда это и есть признание всей нашей профессиональной команды за все наши труды дослуженный результат повторяющийся и бренды, бренды компании Ядран давно на рынке, давно известны, и мы знаем, что потребители к нам лояльны за наше качество, за качество жизни, которое препараты приносят. Поэтому, честно, очень-очень заслуженно, даже ожидаемо. Вот здесь все говорили, не ожидал, случайно узнал, ну, неправда. За этим стоит очень-очень большой труд. Нам очень приятно, что наши успехи нашли подтверждение, вот, э, скажем так, присуждением соответствующей приза, премии и так далее, что нас, говорится, не просто простые клиенты или vip клиенты нас просто общественность признала. Это, конечно, много, в принципе, для банка. Э, понимаете, какой бы ни был большой банк или большой бизнес, какой бы, каким бы он ни был успешным, но в рыночной экономике э, выживает тот, Уміють постоянно клиентуру, клієнтуру, соблазнятию, показувати какие нові можливості, і по суті дела, вот этот это мероприятие, оно, будем говорить, поможет нам работать з клієнтурою. Церемонія пройшла яскраво з традиційною шоу-програмою та морем подарунків і сюрпризів для тих, хто впродовж багатьох років тримає високий рівень якості національного продукту та послуг.